перед Днем Европы, перед таким ну, праздником или торжеством, в Херсонский ваш университет пригласил поучаствовать. И я хотела предложить, не хотите ли вы посмотреть выставку, которая была в художественном музее, это выставка этничных немцев Украины. Это те немцы, которые живут здесь. И прославляют наш прекрасный край, нашу Украину. Чем они гордятся? И эта выставка уже прошла, была в пяти городах, была в посольстве, нашем, в нашем Киеве, и получила хорошую оценку, потому что эта выставка называется э, Встреча поколений. Почему она так называется? Потому что здесь есть художники, которые уже числятся в Совете художников Украины и есть молодые художники, которые начинаются. Это здесь очень маленькая выставка, так как мало места. У нас мы можем одновременно уже показывать три выставки. У нас более 160 картин. Здесь на ваш, на ваш просмотр мы только 60 картин повесили. Поэтому Уважаемые студенты, я поняла, что эта выставка очень будет вам интересна, так как у вас есть факультет мистецтвы и культура. Правильно я сказала? Да? Что вы действительно будущие художники? Я когда прошлась по вашем втором этаже, я когда увидела там портреты, и мне сказали, что это пишут ваши студенты, то ли дипломные работы, я не могу сказать. Вы знаете, я просматривала их с удовольствием. Я небольшой ценитель этого искусства. Я как директор Центра немецкой культуры, я только мог организовывать. Но то, что делаете вы, это действительно от Бога. И вот я хочу вам сейчас рассказать маленькую притчу, маленькую, но она вам очень актуальная. Когда Господь Бог хотел собрать вот таких людей, как вы, и его подобные. Он взял там священную воду, что там взял, и начал вот так кропить. Из каждой капельки получился человечек. Разные были, высокие, низкие, полненькие, худые, голубоглазые, короглазые, с длинными волосами, с короткими волосами, но разные были. И он так посмотрел вокруг множество, тысячи, тысячи людей. Он так обрадовался, как хорошо. И когда он посмотрел свою чашу, а там оказалось полкапельки. Из полкапельки человечка не будет. И он что решил? Я эту полкапельки кину на всех, и на кого попадет? Тысячная, десятитысячная, сотня тысячная капелька на этого человека этот человек будет талантлив. И отсюда и пошло талант от Бога. Но он предупредил. Люди, на кого попала эта точечка, вы не должны скрывать свой талант. Вы должны показывать его. А другие, в кого нет этого таланта, будут вам аплодировать и нести цветы. Поэтому, дети, запомните, не в каждого есть талант не в каждого. А то, что вы сейчас на этом факультете, вас, наверное, привело сюда. Привел талант, талант от Бога. И вот сегодня я хочу вам представить, у нас на Украине проживает где-то 35 тысяч немцев, этничных немцев. Это статистика об этом говорит. Поэтому среди них где-то около 20 человек, которые пишут эти картины. И вот 20 человек, наверное, эта капелька упала на них. Возможно, эта капелька у вас тоже упала, потому что вас привело сюда, на этот факультет, только дар Господний. Это согласно этой притче. Поэтому, дети, я хочу вам представить, посмотрите каждый, есть фамилии, есть книга отзывов. Напишите. Напишите свои отзывы, что вам понравилось. И если вам понравилось, мы можем на следующий год. Снова привести такую картину, уже другие картины, потому что сейчас был семинар, был Днепропетровский, и там пишут картины. Вы здесь можете на картинах найти, даже, может быть, даже какое-то своеродное местечко. То есть здесь и Одесса есть, здесь Николаев, здесь есть Крым, Карпаты, Карпатские горы. И вы можете внимательно посмотреть картины в галерею, картины будут висеть целую неделю так что вы можете прийти и с ними познакомиться. Я, конечно, очень рада, что меня пригласили сюда. Это как бы продолжение нашего дня Европы. Мы с вами участвовали в палатках, мы с вами были в Кадах, и вот сегодня, как продолжение этого праздника, вы еще можете познакомиться с ними. Нет, это, это не этот это, это, музей. Это мы сделали музей под открытым небом. Я хочу вам сказать, что это очень интересно. И каждая национальность представляла свою гордость, гордость той страны. Ну, естественно, так как мы немцы, мы представили Гурские ворота. И сделали ее институт, индустриальный институт. Отдел архитектуры. И очень-очень красиво. Это просто задали вопрос, я сейчас отвечаю. Сейчас, я хочу сейчас представить Светлану Викторовну Алябьеву. Это директор Центра народного творчества. Это та культура, которая, которая оценивает, оценивает и искусство, и культуру. Пожалуйста в основном студенты, поэтому я и обращусь к вам, дорогие. Вот этот человек, Людмила Викторовна, я ее знаю очень-очень давно. Э -э, это люди, немцы, которые волей судьбы оказались на территории Украины. Ну, не только Украины, но она создала общество тех людей, которые живут на Украине. Если вы сейчас внимательно посмотрели эти картины, то вы наверняка не увидели, что это они написали картины о Германии. А вы видите здесь кусочки своей родины, которые они приобрели непосредственно на Украине. И где бы я ни встретилась с этим человеком, она везде несет культуру немцев. Культуру немцев. Но она ее несет здесь, на Украине. Что бы мы ни проводили, какие мероприятия, это обязательно костюмы немецкие, это обязательно какой-то элементы быта немцев, это кухня немецкая. Вот мы проводим фестиваль национальных культур таврийской родыны. генический на арабах. Там представляет всегда энное количество немецких коллективов в костюмах, с кухней, с подворьем и тому подобное. Я хочу ей сказать огромное-огромное спасибо, потому что это очень большой труд. Но я хочу обратиться ко всем вам. Любите свою Родину, ту маленькую, где вы родились. Если вам... Там дар да, это нести в песнях, в живописи, в чем угодно. Выражайте эту любовь к своей Родине. И если где бы вы ни были, куда бы вы ни ехали, вы должны обязательно нести культуру, культуру свою, украинскую. Спасибо вам огромное. Это все, что я хотела вам сказать. что эти техничные лекции, они действительно помогли с вами попали сюда. Допустим, моя бабушка тысяча, срок, в 1883 году приехала сюда. Мамочка моя родилась здесь. так, моя семья. Это моя родина. Я родилась здесь. Но не знаю почему. Я директор центра Министерства культуры. И я несу культуру Именно немцев, которые живут здесь, на Украине. Я хочу вам предоставить слово Ларисе Анатольевне, начальника отдела культуры Борис Балкома. Добрый день, ребята. Я хочу сказать, что которые тут но э, дело в том, что культура не только в вот, картинах, ну, которые мы видим, не только в тех мероприятиях, которые проводятся в городе, культура еще в том, как сохраняется на территории города Херсона и немецкое кладбище. Я хочу сказать, что нам всем, наверное, надо поучиться, как это действительно делается, в каком порядке, в каком э, сохранности и как это приводится из года в год. Мы стараемся помогать, чем можем город, но не всегда это получается. Поэтому все на плечах Лидии Викторовны, и я хочу сказать, что вы большая молодец. Город у нас э, за города в его основаниях. Многие немцы принесли свой вклад, значительный вклад, кто знает хорошо историю города, кто увлекается, знают, сколько зданий построено, сколько было промышленников, сколько было сделано благодаря немцам, которые сюда переселились по указу Екатерины. И я хочу сказать большое спасибо и вам, Лидия Викторовна, за то, что вы действительно делаете большой вклад. Знакомите ребят с немецкой культурой, с тем, что есть. И налаживаете тесные связи. Ребята, а вам хочу пожелать одного. Не только в картинах, но и во всех мероприятиях, которые проводят наши руководители национальной страницы, принимайте участие. Это интересно, есть чего получиться. А главное, используйте эти связи, чтобы наладить контакты за границей и показывать то, что можем мы. И пусть они показывают, что могут они. Всего самого вам лучшего. Удавайте хочу вот этот небольшой каталог. Каталог – это картин, именно тех, которые представлены художникам, которые представлены здесь картины. -фили. Хочу этот каталог подарить Виктории. Пожалуйста. Потому что мы с ней начинали эту работу, мы с ней обсуждали, и мы с ней доведем до конца. Спасибо большое. Ребята, можете познакомиться с картиной?

Что Не очень далеко. Что находишь? Именно в Украине, где я не живу. Здесь очень много места Геса Город. городе. Одеса это там много специалистов, это межкультурный город. Słyszę dzisiaj te nacje. Tak. W, w stopie Sto, No w samych W To nie kadr je służby, oczeń pakorzy na ziemi. Oczeń piazowy,